Здравствуйте. Хочу рассказать о рецепте, как избавиться от кашля, любого вида кашля, сухой, мокрый, сильный кроме того, параллельно он еще лечит простуду, такое как ОРВИ, грипп нет, а вот частично простудное заболевание, да. Я хотел дать один рецепт, но дам два. Первый рецепт – это взять корень солодки, вот у меня аптечная коробка, например, выглядит, отварить отвар, очень просто, берется столовая ложка на литр воды, заварили это, покипятили, заварили и готово. Если покупаете на коробочный, то наверняка там все написано. Это очень эффективно, лучше солодки, я не знаю, что лечила кашу. Это первый рецепт. Его желательно использовать с тем, которыми я сейчас дам дальше, или можно использовать самостоятельно. Но сами понимаете, два рецепта лучше, чем один, оно мощнее. Итак, переходим к основному. Кто не подписался на мой канал, подпишитесь. А основной рецепт заключается: нам надо мед и капуста. Значит, берется чайник, закипятили чайник, налили в какую-то емкость. Вот у меня, например, ее надо верхний лист убрать, он у меня полежал. Берем чистый молодой лист, точнее взрослому человеку 4 надо, ребенку 2 хватит. Но если вы сможете большая капуста оборвать большой, то даже взрослому 2 хватит. Но я взял бы 4. Оборвали листы, положили в кипяток, в эту воду, которая только что закипятилась, в емкость, минуту-две полежала капуста, она чуть-чуть размокла, вытаскивается, намазывается поверхность листа с одной стороны медом и лепится на грудную часть спереди 2 листа, вот так вот, и со спины. Точнее, в область легких, если можно выразиться так. Мотали себя пищевой пленкой, целлофаном, чтобы не испачкать поверхность. Все, и так ночь спим. Переспали ночь, утром сняли, помылись, выбросили. 2 дня кашель, простуда уходят раз и навсегда. Очень эффективный способ, это старый эффективный способ. Любой и пожилой человек скажет: о, меня так и родители лечили, потому что этот рецепт такой распространенный, особенно в советские годы нету, наверное, ни одного ребенка, кто бы родители не полечили. Усилить эффект хотите, возьмите корень солодки, еще отвар. Хотите, используйте это, хотите совместно с этим, я говорю, будет эффект намного сильнее, очень эффективный. Вот эти вот вещи, именно капуста, мед и солодка, эффективнее от простуды ничего нету. И кашля. Все, будьте здоровы.